Честно... Нет, не, просто с микрофоном я вообще никогда не дружил. Ну, Как-то необычно, да? Прежде, прежде я хочу поблагодарить Бога, да? Помолиться. Аллилуйя. Иисус, Господи, я благодарю Тебя, Господь, за милость твою явленную ко мне, Господь, за ту благодать, которую я сегодня имею, бой Бог. Боже, я благодарю тебя, что имею сегодня возможность стоять здесь, Господь, и славить имя Твое Господь. Боже, я благослови это свидетельство, Господь. Благослови это время во имя Иисуса. Аминь. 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 Ой, Я не знаю, как особо времени мало. Но я хочу сказать мое свидетельство, да? То, что я уже здесь стою, живой. Здоровый, и у меня все хорошо. И это слава Богу. Да? Аминь. И... Аминь. Вот потому что два с половиной года назад я просто умирал. Я умирал от алкоголя, от наркотика. 20 метров от кладбища. Я лежал, просто умирал. Никому не нужный вообще. Погибал. Но, оказывается, нужный. Нужный я Богу. Аминь. И Аминь. два с половиной года назад пришел в мою жизнь Иисус. Я этого вообще не понимал. Это я сейчас уже понимаю, что тогда Господь и бил свою милость. Ко мне. Я скажу вам, братья и сестры, ну а, для начала, я, меня зовут Игорь, я с Киева, мне 39 лет, да, я извиняюсь что один. И вот, и Господь привел меня с Киева сюда в Одессу, да, и дал мне новое, показал мне, что есть другая жизнь. Я сегодня не имею, я, то, что я сегодня не имею, я благодарю Господа. Потому что я сам своими силами бы этого не достиг. Почему? Потому что, зная себя, зная, какой я, я сам пробовал, и ничего не получилось. Мне мои сестры, мои родные, близкие, они видели, как я себя уничтожал, предлагали мне помощь, но я отказывался. Я думал, что я сам смогу. Это все фанатик. Пришел Господь в мою жизнь, и все у меня поменялось. Аллилуйя. Вчера был в военкомате, и с психологом, да, мы как-то общались. Она мне говорит, ну, типа, ты там употреблял колосса. Да, я говорю, два с половиной года назад я это... И она говорит, а можно жить, типа, без этого? Я говорю, конечно, можно. Я ей говорю, ни одна больница мне не помогла. Да. А говорю, помог мне только Господь Бог. Аминь. Аминь. Подадил, Аминь. И исцелил. И на сегодняшний день я вам скажу, знаете, когда мне говорят, там у нас есть слово, ну такое там чуть, чуть по работе, ну так, выпивает. ну, это не он говорил, это дьявол говорил. И он мне говорит, у какого, какого ты и, говорит, Бога веришь? А ему четко, конкретно, подвечая на вопрос, во любого, брат. Я верю в живого Бога. Я, я не верю там в какие-то иконы, какие-то там статуи. Я верю в живого Бога, Господа нашего Иисуса Христа. Аллилуйя. И слава Богу. И Бог... Братья, сестры, сегодня то, что я имею. Я благодарю Господа. Потому что я знаю, что я своими силами этого бы не достиг. Это вся слава нашему Богу. Братья, я сегодня имею вокруг себя. Друзей новых. Аминь, да. Семью новую, духовную. Аминь, аминь. Сегодня у меня своими родными, то, что два года назад от меня родные сестра голову отворачивала, то сегодня они радуются. За чем я занимаюсь? А я занимаюсь, знаете чем? Я служу Господу. Аминь. Я служу людям. И мне это нравится. И Я благодарю Бога. То, что, что Господь поменял меня внутри, мою жизнь. То, что раньше, я бы раньше скажу вам вот так, видя человека в нужде, я бы пришел бы мимо. Сегодня я, хоть и пытаюсь пройти мимо, потому что дьявол, он, знаете, рядом, всегда там, ну, нам насыпает, там у все нормально. А Дух Святой, потому что у меня есть Дух Святой, Дух Святой нам говорит. Вот. Тот, кто нуждается. Я подскажу, я подскажу, говорю, ну, я ее не тяну за руку, я, ну, это право выбора его. Иисус тоже говорил, когда подходил, Он говорил, хочешь ли ты быть исцелен, хочешь ли ты быть здоров. И, то есть у нас есть право выбора, от этого зависим мы. Хочем ли мы? Вот. И сегодня я имею семью, да? Я сегодня имею новое. Я сегодня вот стою, ну, то есть я раньше умирал, а сейчас, сейчас я стою в церкви. Я за это благодарю у Бога, потому что, ну, без Бога я бы сюда не пришел. Да. Вот. Я сегодня занимаюсь, вот, <coughs> я сегодня служу в домах милосердия Нового Неба. И за это я, я благодарю сегодня... Дмитрия Владимировича, Владимир Николаевич, Анатолий Владимирович, два года назад. Ну вот, помогли мне, да? То есть я сегодня... Ну я сегодня вообще, я сегодня рад, я, мне... ну, я не знаю, как сказать. Я благодарю Господа и благодарю своих наставников, я благодарю братьев, которые рядом со мной, потому что я в правильном кругу, я в правильном потому что, слава Богу, все, и за это все благодарю Господа, ну, я, я живу, я живу, слава Богу, спасибо, да, и, и сегодня, да, у нас есть, у каждого нужды, да, я хочу вам сказать,